быстрей. Пошла.
гнездо драконидов. Надо его уничтожить. Гроза, мать ее. Быстрее! Быстрее! Хули ты лезешь? Снова! Осторожно! Убил! Черт! Ты его шлепок до смерти убил! Магия! Чары какие-то! Я слева зайду. Хули ты лезешь? За мной? Ой, мама! Эй, ведьмак, можно тебя? Тысяча чертей. Убийственный стиль.
стражу. Прибыл Геральт из Ривии, мастер-ведьмак. А я не ошибся. Ты приехал, и сразу начались неприятности. Отойди, у меня дело к княгине. Ну, наконец-то, ведьмак. А то мы уже теряем разум. Ты настиг убийцу Мильтона? Дело гораздо сложнее, чем нам казалось. Бестия. Я не сумел ее убить. Мы посылаем тебя за чудовищем, а ты возвращаешься ни с чем? Ты очень нас разочаровал. Все не так просто. Бестия — могущественный вампир. Это проблема для ведьмака? Каждый знает, что делать, чтобы одолеть вампира. Вымани его на солнечное место, или повесь на него чеснок, и вбей в сердце осиновый кол. С вампирами не сражаются чесноком. Солнце и коли тоже не причиняют им вреда. Такие методы помогают только в легендах. А Крушина? Бабушка Адемарта учила нас, что вампиров отгоняет Крушина. Лучше всего серебряный меч, но даже он — только вспомогательное средство. Высшего вампира может убить только другой вампир. Отговорки. Ваша милость, я сейчас же соберу людей, и мы разом все закончим. Пусть только ведьмак скажет нам, где чудовище. Смелей. Пошли их на верную смерть. Для одного ведьмака это может и смерть. А для 40 латников очередная битва. 40, 50, хотя бы 100. Для него не будет никакой разницы. Ты не видел моих гвардейцев в деле? Они умеют сражаться с туманом. Поразят цель, летящую быстрее ветра. Как? Что за существо способно на такое? Такие, как он, зовутся высшими вампирами. Каждый из них в чем-то особенный. Можно даже сказать, исключительный. Некоторые умеют превращаться в огромных нетопырей, другие повелевают животными. Это всего лишь безмозглые бестии. Ты ошибаешься. Низшими вампирами, такими как Альп или Экима, управляет инстинкт. Они бросаются на все, в чем почувствуют кровь. А высшие вампиры руководствуются разумом. Чудовище, которое руководствуется разумом. Интересно. И что ты с ним намерен делать? Это не просто чудовище, это могущественное существо, которое живет на этом свете сотни лет. Невозможно. Если они такие могущественные, отчего они нас не завоевали? Они неохотно вмешиваются в наши дела и обычно держатся в стороне. Люди их мало интересуют. Они не боятся, что в один прекрасный день мы вырежем их под корень? Такое намерение они сочли бы скорее забавным. Они вполне осознают свои силы. Ну и что же мы можем сделать? У тебя есть план? Лучший способ поговорить с ним. Я больше не могу. Ее сиятельство призывает ведьмака, чтобы он убил чудовище. А тот собрался с ним разговаривать. Я знаю, что делаю. Его возлюбленную похитили, его шантажируют. Шантажируют? Будь любезен, объясни нам, как можно шантажировать вампира? У высших вампиров есть нечто общее с людьми. Ими управляют не инстинкты, а эмоции. Эти создания не только очень умны. Они проявляют эмоциональную вовлеченность. Даже любят. Этот влюбился в обычную женщину и сделает все, чтобы ей не причинили вреда. Ты хочешь отпустить убийцу Мильтона с миром? Или снова ждать, пока он кого-нибудь убьет? Надо его как можно скорее обезвредить. Это моя главная цель – предотвратить новые нападения. Вампир только часть проблемы. Шантажист виноват не меньше его. Это он похитил девушку и отдает приказы вампиру. И что ты предлагаешь делать?
Найти шантажиста и освободить возлюбленную вампира. Тебя наняли покончить с ним, а не помогать ему. Главное, чтобы никто больше не умер. Если девушка будет в безопасности, ему не придется убивать. Если подумать, может быть, ты и прав. Ты знаешь что-нибудь об этом шантажисте? Единственный след — несколько листков. На них шантажист писал для вампира имена следующих жертв. На одном осталась капля вина. Но это никудышная улика. Ты даже не подозреваешь, как сильно ты ошибаешься. Послать за княжеским сомелье. Ну же! Вино в Тусенте — это святыня. Тут не бывает просто винных пятен. Есть пятна от Эстеста, пятна от Эрвелюса, пятна от Фьорано. Ваша милость вызывали? Ведьмак, покажи ему листки. Бенуа, распознаешь, от какого вина это пятно? Так. Скорее всего, западный берег Сансритура. Дозревало в бочке из баклерского дуба. Цвет бургундский, чистый. Все просто. Это Сангриаль 1269 года. Это совершенно невозможно. Это вино производит винодельня Кастель-Равелло исключительно для княжеского стола. Может, Сангриаль украли? Мы должны поехать на винодельню и все проверить. Сангриаль? Не слышал о таком. И не пил, скорее всего. Как я сказала, оно предназначено исключительно для княжеской семьи. Но как-то оно оказалось на этих листках. Разве что сомелье вашей милости ошибся. В вопросах вина Бенуа ошибиться не может. Если он говорит, что это Сангриаль, это Сангриаль. Мы должны поехать в Кастель-Равелло и узнать, что случилось. Ваша милость желает ехать со мной? Это исключено. Но ты же не думаешь, что мы будем сидеть здесь сложа руки, когда наше княжество в опасности? Ваша милость, это слишком опасно. Пусть ведьмак едет один. Рада, что вы наконец-то согласились между собой хоть в чем-то. Но я уже все решила. Мы поедем, и нас будет сопровождать лучший эскорт. Ты и Геральт. Мы отправимся инкогнито. Мы не желаем, чтобы двор распускал сплетни на эту тему. На время этого предприятия я также освобождаю вас от ограничений дворцового этикета. Говоря кратко, с этой минуты мы на «ты». Так точно, ваша милость. Ведьмак, ты готов? Да, готов. Прекрасно. Подождите меня минутку, я только надену что-нибудь более подходящее. И мы сразу отправимся. Этот вампир. Ты когда-нибудь уже встречался с такими? Да, И как все закончилось? Ты победил его? я с ним не дрался, он никого не убил. А ты слышал, чтобы кто-нибудь победил такого вампира? Одному человеку удалось его победить, но не убить. Убить вампира может только другой вампир.
Геры напали на карету! Нужно помочь этим людям! Ваша милость, держитесь сзади. Мы займемся этим. На помощь! Помогите! Иди, бестия! На помощь! Помогите! Иди! Готово. Можно двигаться. Если бы Им не очень вы, повезло, что нас мы бы уже оказались не поблизости. было. Спасибо. Вы спасли нам жизнь. Расскажи мне побольше об этой винодельне, Кастель Равелло. Она лучшая во всем Тусенте. Ею управляет старый мастер-винодел Фабрицио. Ты ему доверяешь? Он занимает эту должность многие годы. До сих пор с ним не было никаких хлопот. Как ты думаешь, откуда пятно Сангриаля на этой записке? Кто-то с винодельни шантажирует вампиров? Возможно, это кто-то из слуг. Или управляющий. Или вино просто украли. Выясним все на месте. Уже недалеко. Лотва, не так быстро! Капитан де Латур, мы не ждали никого из столицы. Как там дела при дворе? Ты же слышал о бестии из Баклера. Так что у нас полно работы. Особенно учитывая, что в последний раз она напала во дворцовых садах. Ну, я надеюсь, с ее сиятельством ничего не случилось. Как мило, что ты спрашиваешь, мастер Фабрицио. Ваша милость, нас не предупредили. Я сейчас же велю приготовить гостевой зал. Это не обязательно. Как видишь, мы прибыли не с официальным визитом. Разумеется. Могу ли я спросить, что в таком случае привело вас в Кастель Равелло? Мы приехали задать тебе несколько вопросов. В этих краях следует представиться, прежде чем задавать вопросы. Это Геральт из Ривии, ведьмак, который приехал в Тусент по моему личному приглашению. Это значит... Это значит, что мы желаем, чтобы ты относился к нему с надлежащим почтением. О, разумеется, ваша милость. Слышал, ведьмак? Фабрицио с радостью ответит на все твои вопросы. Мы хотим поговорить о Сангриале. К вашим услугам. Много людей на винодельне имеет доступ к Сангриалю. Можно сказать, только я. Но ведь сам ты вина не делаешь. Здесь работает человек 20, не меньше. Видно, не знаешь, как рождается вино. Виноград проходит долгий путь, прежде чем стать сангриалем. Помощники работают с вином только до ферментации. Мацерацию я провожу лично и никого к чану с вином не допускаю. Мне также помогают при переливании вина в бочки. Но те, в которых созревает сангриаль, я запечатываю лично, каждую. Затем вино должно отлежать свое в погребе, получить букет. И только тогда оно станет сангриалем. Ключ же от погреба есть только у меня. Кто отвозит бочки с вином во дворец? У нас собственный гарнизон. Солдаты служат здесь много лет и отвечают за это вино головой. Вижу, с расспросами мы далеко не продвинемся. Мы только теряем время. Ваша милость, как прикажете это понимать? Мастер Фабрицио, у нас есть доказательства, что кто-то чужой раздобыл сангриаль. А это означает, что есть две возможности. Или ты лжешь мне здесь прямо в глаза,
Или ты идиот, и у тебя украли вино, а ты даже не понял? В обоих случаях ты ответишь за это. Но... Молчи и слушай. Я лично осмотрю бочки, а у тебя будет время подумать. Когда я вернусь, я буду ждать ответа. Напомни мне, где хранится Сангриаль? В главном погребе. Тут, сразу же за углом. Я сейчас покажу. Я найду. А ты дашь мне ключ от погреба и подождешь здесь. Разумеется, ваша милость. Вот он. Пойдем, ведьмак. Мы тут немного подождем, Не пойду. мастер Фабрицио. Не стану. А что если сам Фабрицио шантажирует вампира? Об этом ты не думала? У него есть свои недостатки, но он бы никогда не отважился на подобное. Он очень верен и обязан мне всем, что у него есть. Его отец прогулял родовое имение. Единственное, что он оставил сыну, это свои исключительные знания о вине. Фабрицио жил в нищете, пока я не назначила его управляющим Кастель-Равелло. Только тогда он встал на ноги. Так с чего начнем? Проверим, сходится ли количество бочек. Вот инвентарная книга. Ага, дневник винификации. Ферментация завершена без проблем, выпадение осадка. Есть! Розлив в бочке. Вроде все сходится. Документация велась очень старательно. Зайдем с другого конца. Бенуа говорил, что это пятнышко от вина 1269 года. Найдем его. Эрвелюс, мне нравится. Отличное сухое. Прекрасное вино. У тебя хороший вкус. Эстест, пожалуй, все слышали об этом вине. Это лучшее вино в мире. Кастель-Равелло им славится. Фьерано. Лютик от него без ума. Да. У него очень изысканный вкус. Здесь хранится помина. Сангриаль, год 1270. Не тот год. Ищем дальше. Сангриаль. Это бочки 1268 года. Почти. Но год не совсем тот. Вот он, 1269 год. Что теперь? Проверим, нет ли пустых бочек. Ты хочешь их открывать? Достаточно их простучать. Если какая-нибудь издаст глухой звук, все и так станет ясно. Полная. Полная. И это полная. Полная. И это полная. Полная. Похоже, что все бочки полные. Это нас ни к чему не приведет. Полные? Если так, вопрос, Сангриаль ли в них? Бери шпунт, молоток, будем открывать и пробовать. Можем начинать.
Готово. Отойди. И как? Я везде узнаю этот вкус. Вот это хорошее. Дрянь! Кислятина! Может, испортилось в процессе созревания? Невозможно! Это не вино. Это какие-то помои. Они не должны были попасть в бочку. Наверняка это произошло не случайно. Посмотрим, что Фабрицио скажет по этому поводу. Мастер Фабрицио, я очень в тебе разочарована. Но ведь, ваша милость, я... Ты в шаге от эшафота. Говори правду. И, возможно, сохранишь жизнь. Признаюсь, я продал бочку сангриаля. Умоляю, простите. Зачем ты это сделал? не устоял. Так много предлагали, я дал себя уговорить. Ты мало получаешь от меня? Я хотел выкупить родовое имение. Тут моего ничего нет. У меня есть крыша над головой, есть пропитание. Ну, что же за дворянин без собственной земли? Я все скажу, только помилосердствуйте. Кому ты продал вино? Несколько недель назад в Фазанерии ко мне прицепился богатый дворянин. Он рассказывал, что служит дипломатом, что у него связи при дворе. Предложил провернуть дело. Несколько его клиентов обещали заоблачные суммы даже за капельку сангриаля. Он был посредником. Как он представился? Имени он не называл. Высокий, черноволосый, говорил с акцентом. Утверждал, что родом из Цинтры. При дворе нет центрийских дворян. Ты правда думал, что никто не узнает? Я был глуп, очень глуп. Умоляю, ваша милость, простите меня. Ну расскажи, как ты передавал вино. Мы встретились под покровом ночи на руинах крепости Астре. С ним пришло человек 20, все вооруженные, а с виду серьезные. Я им привез одну бочку. Они переложили ее на свою телегу, и мы разошлись в разные стороны. И все? Больше ты их не видел? Они несколько дней назад прислали вестника. Сказали, нужна еще бочка вина. И я уже ее приготовил, собирался отправить. Этого хватит. Я уже знаю все, что нужно. Ваша милость, я молю вас о прощении. Прочь с глаз моих! Капитан, пусть твои люди сопроводят Фабрицио в подземелье. Он должен ответить за государственную измену. Что теперь, ведьмак? Ловушку им устроим. Этот центрийский дворянин может оказаться шантажистом. Я поеду со следующей бочкой, а Дамьен с солдатами будут меня прикрывать. Согласен с тобой. Так и сделаем. Дай знать, когда будешь готов. Ждать не стоит. Начнем.
Мы поедем пораньше, займем позиции. А ты с повозкой присоединишься к нам позднее. Хорошо. Когда начнется обмен, ждите моего сигнала. Тихо. Подождем. А вот и винокур. Это не он. Нихера себе! Жалкое зрелище. Он колдует! Кучей навались? Давился мерзавец! Кажется, ты должен был ждать моего знака. Таков был план, но... Прекрасный выстрел. Хорошо, что ты среагировал. Всякое могло быть. К твоим услугам. Хороший был бой. Мы схватили одного мерзавца. Пойдем, поговорим с ним. Ведьмак, вот еще что. Я ошибался насчет тебя. Да, у тебя не было причины мне доверять. Но в этом есть и моя вина. Это правда, ты не самый приятный из людей. Во всяком случае, я вижу, что ты хочешь помочь. И ценю это. Пойдем к ее милости. Она ждет неподалеку. Почему я не удивлен, что она решила наблюдать за всем лично? Хозяйский глаз коня кормит, ведьмак. Вижу, и ты начинаешь это понимать. Приведите этого вашего пленного. Надо задать ему несколько вопросов. Капитан, окажите честь. Кто вас послал? Зовут его Пес. И говорят, что он твою мать ебал. Еще раз! Кто вас послал? Твои бабы, любовник. Зовут... Подожди. Не хочет. Пусть не говорит. Он поможет нам иначе.
Ведьмаку наверняка нужна приманка для бестии из Баклера. Это как же это? Разумеется, он мне пригодится. В таком случае он твой. Капитан, пусть твои люди найдут крепкую веревку, чтоб не порвалась, когда мы подвесим его на дереве. Веревку? Отличная выйдет приманка для чудовищ, если они почувствуют запах крови. Ну уж об этом я позабочусь. Что? Нет! Сука, нет! Остановите его! Не дергайся, береги силы. Тебе предстоит долгая ночь. Нет! Остановите его! Я все скажу! Куда вы должны были отвезти эти бочки? Не знаю. Капитан, нам все-таки понадобится веревка. Правда, не знаю. Это Хорниц главный. Только он и знал, куда нам ехать. А теперь он мертвый лежит. Вот он. Первую бочку мы отвезли на портовый склад. А куда везти эту, я не знаю. Правда. Умоляю вас, поверьте мне. Кто тебя нанял? Он меня убьет. Я тебя должен больше беспокоить. Что за он? Ну быстро! Говори! Зовут Центриец. Я его никогда не видел, но знаю, что это он нанимал людей для дела. Так и говорили, мол, мы работаем на Центрийца. Больше не знаю, клянусь. Возьмите его и заприте в подземелье. Пускай ждет суда. Капитан, едем в город. Собери людей и поищи этого центрийца. Наверняка его еще кто-то видел. Так точно, ваша милость. Как только я что-нибудь узнаю, я явлюсь во дворец. Я не возвращаюсь во дворец. Наша с ведьмаком миссия еще не окончена. Мы будем ждать тебя на посту возле порта. Отправляемся в город. Опаздывает. Спокойно, он придет. Мне вот что интересно, ведьмак. Как ты можешь быть так нечеловечески спокоен? Это побочный эффект мутаций. Ведьмаки редко нервничают. А вдруг с ним что-то случилось? Думаю, капитан сумеет о себе позаботиться. Может, и сумеет. Только этот центриец непростой головорез. Ему удалось выкрасть княжеское вино из-под носа у моих гвардейцев. Если бы не случайность, мы бы никогда об этом не узнали. И это он назначал жертв вампиру. Нужна отчаянная самоуверенность, чтобы шантажировать такое чудовище. Мы не знаем, стоит ли центриец за похищением и шантажом. Он мог заниматься только кражей вина. Даже если так, он продавал вино шантажистам. Как по мне, это вполне делает его соучастником. Неважно, центриец приказал совершить эти убийства или нет, мы должны его найти. Даже если это не его рук дело, он может знать имя шантажиста. Кроме того, есть еще один вопрос, столь же важный, как и то, кто заказал убийство. Зачем? Кто-то идет. Что так долго? Ты должен был вернуться несколько часов назад. Центриец работает не один. Мы боремся не с ним, а с целой бандой. Он подослал к нам своих головорезов. У одного гвардейца сломана рука, у другого раздроблено колено. Он останется хромым. А за твою голову, ведьмак, он, кажется, назначил немалую награду. Не в первый раз на меня охотятся.
Да уж. Могу представить. Мы проверили, кто снял портовый склад, куда раньше свозили вино. Нанимателем нищий. Подставное лицо. Мы нашли его и расспросили. Того, кто заплатил за аренду склада, он встретил, когда просил милостыню у Фазанерии. Там нам помог случай. Официантка вспомнила, что пролила вино на дворянина, который говорил с центрийским акцентом. И как он выглядел? Описание не слишком приметное. Красивый мужчина, с бородой. Это мог быть кто угодно. Но она вспомнила, кем была его спутница. Центриец встречался с Сесилией Беланте. С певицей? Я слышала о ней. Говорят, она очень талантлива. С ней самой. Мы сейчас же отправились к ней домой. Сесилии не было, но мы допросили ее прислугу. Горничная сказала, что Сесилия сегодня вечером встречается с центрийским дворянином. Она пригласила его на прием в Мандрагоре. Что еще за Мандрагора? Клуб. Там собираются люди искусства. Художники, трубадуры и танцовщики. Никогда не слышал. Они создают вокруг Мандрагоры атмосферу ложи для избранных. То и дело устраивают приемы, на которые приглашают только богатых меценатов. Надевают карнавальные маски, а потом пьют и флиртуют. Если мы хотим его поймать, придется попасть на прием. Ведьмак, ты читаешь мои мысли. Я соберу людей, оцепим место встречи. Мышь не проскочит. Исключено. Если у центрийца есть люди по всему городу, он может узнать о засаде и снова улизнет от нас. Верно. Надо действовать осторожно. Лучше будет смешаться с толпой. Мы так и сделаем. Мы, ваша милость? Я и Геральт. Я пойду с ведьмаком. Ему пригодится моя помощь. Где состоится прием? Встречи Мандрагоры проходят в одном и том же месте. В резиденции в Верхнем городе. Это очень элитарный район. Геральт, надень что-нибудь соответствующее. Встречаемся в Верхнем городе в переулке Рыцарей Наживы. Будь осторожен. И охраняй ее Вот же наглая сволочь этот центриец.